Я тут делаю дизайн-проект и решила показать пошаговые этапы. Сначала я провела тест-драйв с заказчиками и определила их желания. Иногда клиенты не знают, что им хочется, поэтому в своем брифе я создала вопросы, которые помогут приблизиться к подлинным желаниям. Приступаю к разработке планировок. По секрету, жутко кайфую от сложности объекта и где нужно впихнуть невпихуемую с учетом удобства. Затем создаю визуализацию. Это могут быть реалистичные визы или объемные коллажи. После согласования приступаю к самой ответственной части – строительные чертежи. Образование инженера-строителя и опыт работы около 5 лет не дают мне сделать абы как. В финале наш проект списка мебели с ссылками, после чего объединяю это все в альбом. Все мои проекты можно посмотреть в актуальном.